Лилися, а чи не ввести до програми новий предмет читання репу? А що дисципліна цікава, та й викладача кваліфікованого шукати не треба? Ось він вже готовий до подвигів. Артем Лоїк. сколько выхожу на сцену Это я это море, мысли и движения я смотрю на Владу Яму, и он качает, и вот все И он мне дал толчок, и я загорелся сразу Я встал, потому что меня порвало. Это стоп, чему я веду сейчас. На моем месте мог оказаться любой из вас. У меня два правила. Могу рассказать. Надо просто чего-то хотеть и что-то поднять. Я понял, что я я не имею права сидеть на стое после того, что я увидел. Просто не имею права. Артем на сцене шоу Украина, моя талант". Спасибо большое. Парень, ну ты реально крут, что ты скажешь. Ты реально крут. Так, держать Спасибо. Пришел момент истины. Когда Ксана Марчин говорит, проходить, а я про себя Артем Лоик, Артем Лоик. Артем В полуфинале. Это огромный прорыв, это подвиг. Я целую неделю отходил от всего. Я не мог понять, что вообще произошло. Только подумаю, боже, я в финале. Ну, ничего себе. Когда-то меня встречали и говорили, боже, Тёма, мне говорят, ты рэп считаешь, да не гений. Боже, это же стыдно. сейчас встречаю и говорят, блин, ты в финале Украины Моя Талант. Да я каждый день смотрю твои видео, как ты читаешь. <music> Нельзя останавливаться. <music> Украина Моя Талант это самое крутое, что произошло в моей жизни на данном этапе. И благодаря Украине Моя Талант я... Могу все таки поймать свою мечту за шиворот і не отпустить. Шановні зірки вітчизняного та й не лише вітчизняного шоу-бізу. Бійтеся потрапити на язик цьому хлопчині. Його рими просто безжальні. Веселий, сміливий і дуже дотепний. Артем Лоїк. Украина моя талант? И мой рэп теперь услышали все И даже я не пытался смахнуть скупую слезу Признал, что молодежь на время может дать ветеранам под зад На берегу неба Какой-то на берегу Крыма или Турции Ты ползаешь на коленях, а мое поколение за кем революцию Да, у нас в Украине есть Светлый Козловский Он тоже такое исполняет, но ну, он а свой а... Поэтому ты за двоих получаешь Блин, я люблю певица Максим, и мне нравится певица Слава Но боюсь, что вместе с ними меня не поймет мой уважаемый папа я к сыну ему преподнесу подарок. Пап, я влюбился в Макса. Че? И мне нравится Славик. Я в своей жизни все доволен, но вот только не было бы попсы. Нет, вот чисто по приколу, если бы все сочетали рэп под биты. Представьте, к примеру, Ани лорят, я говорю. Читаем, рэп, рэп, рэп. И я устал от банальности, уже Нет другое дело, позитивный рэп, рэп. Рэп, рэп, рэп. Поколы, пиджики, дидимы, и поп Давайте в нашей музыке будет и И будут самые крутые они Это А мои четвердь ⁇ вера будут с ними Чтобы соответствовать их большим размером, но если Верка не снимет, на бэк -вокале пусть будут хотя бы девушки из и это единственный случай, где форму, по моему совету, не надо. Пусть короткий чук Это не принципиально. Они же виагра, пусть поднимает, Но только рэп поднимают. У рыбака место скрипки будет целая группа ВВ. Зверева предлагаю вывести нафиг в лес вообще. К своим, потому что когда поет, лучше повеситься, брат. И мне кажется, все легенды по в своих гробах танцуют капак Поющие трусы, поющие лифчики, поющие-то да неприличие. Пусть соберутся на собрании, где необходимо застрелиться им. Ладно, шучу. Пусть поют свои ерунду и дальше. И я боюсь после таких куплетов, по мне Макелевская плачет. Но я продолжаю, хотя не отрицаю, что сам слушал руки вверх Когда был малый фраер, но теперь я вырос, да их уже нет Не скрою, что 12 пьяный, напевал ванна и ванушек куплет Но потом резко, как протест, по интересу мне какой-то бес влез И мне не помешает, не повстает, даже не как в в кепках Которые носят носок на голове и слушают фифти И может я сама обобзел, сердито скажет ты мне Но я покажу тебе респект, улыбнусь и зачитаю прикольный припев Эй, люди, хватит одно и тоже вам петь, петь Давайте лучше зачитаем мне Хватит про большое количество бед Давайте просто зачитаем рэп-рэп И я устал от банальных сюжетов Сил нет, другое дело Позитивный рэп-рэп рэп звезды, рэп, рэп. критики, тимы, пиланы И поп-девы Давайте в нашей музыке хорошо не будет рэп. Эй, люди, хватит одно и а то же вам петь Петь, давайте лучше зачитаем Мерси-рэп-рэп рэп. Хватит галосить про большое количество бед Давайте просто зачитаем рэп-рэп я устал от банальных сюжетов, сил, нет, другое дело позитивный рэп. Рэп, рэп, обзоры, критики, димы, пиланы и полтемы. Давайте в нашей музыке хоть что-нибудь изменим. Я так відчуваю, що тепер тобі потрібно охорону організувати. Цілодобово бажано, але знаєш, це було дуже дуже весело, і чомусь мені здається, що українському шоу-бізнесу дуже бракує здорової іронії. Ігорю, ти як думаєш, правда ж не завадить? Я хотів весь весь На... когось покритикувати. Здравствує моти. Что ты про Козловского там низ, а? Я посмотрел на вас и забыл слова. Спасибо. <свят> на вашу реакцию это было просто опасно. Я думаю, я забоялась бы даже группа каста. Артема. <свят> вот, я там хотел сказать, что... Артема, заспокойся. Не я. Не Игорю, кажись. Но вы... нас, правда, я жертвую, я э, ценю твои обожания. Не бути в мейнстрімі. Папса асоціюється з мейнстрімом. І попса це навіть таке переносне вже слово, яке стали використовувати не лише для музичних е для артистів. Я хочу, щоб ти був ні на кого не схожий. Я хочу, щоб ти був схожий, як каже мій середній син, білою вороною, е тому що те, що ти робиш, це дуже цікаво. І я знаю, що реально деякі репери почухалися, і після того, як ти виступив півфіналі, шукали твій телефон у мене. Я сказав: дивіться його в фіналі, і ви не пожалкуєте. Молодец. Спасибо большое. Дякую. Слава, я чула и бачила, как ты смеялась. Что скажешь? Нет, молодец, конечно, но что ты имеешь против Славика? А, <связь> <связь> По всем проехался. Хорошо, а если серьезно, то, конечно, страсть, напор, рэп, круто. И мне еще приятно наблюдать... Себя, как человека, у которого прямо на наших глазах происходят, ну, большие перемены в жизни. Мы ведь видели и какие-то неудачи, яркие, откровенные. Угу. И видим тебя здесь, когда весь зал качается, а ты его качаешь. это круто! Я поздравляю тебя с этим! Приятно видеть таких ребят. Я пожелаю всем, кто сейчас смотрит телевизор, кто является твоим поклонниками, кто будет голосовать за тебя, брать пример и пробивать стены лбом. Ну, как у тебя, это получается. Спасибо, Спасибо. большое. Дякую. Влада, ты оквомки. Артем, мне очень понравилось твое выступление в полуфинале. Что касается э, этого исполнения, я, я не могу сказать, что я тебя уважаю. Потому что я тебя люблю, мужик. Я влюблен в то, что делает этот человек на сцене. Правда. Качала зал, качала всю Украину. Я за такой рэп, я за такую музыку, я за то, чтобы за тебя проголосовала Украина. Браво! Спасибо большое. Дякую. Судивские оттенки. Це, на жаль, лише слова, нехай і приємні, а от вирішити долю Артема можете ви і лише ви. Тож, якщо цьому хлопцеві вдалося вас розважити, якщо ви за нього вболіваєте, пам'ятайте, що вам потрібно зробити. Телефонуйте за номером 0900 102 010 та надсилайте смс з кодом 10 на номер. три три дев'ять дев'ять як тільки відкриються лінії для голосування без вашого ли